Президент України Володимир Зеленський на всесвітньому економічному форумі у Давосі зробив низку резонансних заяв про перші дні війни, російські ультиматуми та роль заходу в українському питанні, за словами Зеленського передали йому вимоги Кремля, які передбачали його відставку із посади президента, щоб замінити його на проросійського політика Віктора Медведчука. Окрім цього, Москва вимагала визнання Донбасу російською територією, проголошення нейтрального статусу України через зміни до конституції. А також суттєвого скорочення Збройних сил України до 50 тисяч осіб із подальшим знищенням наявного озброєння. Зеленський наголосив, що не піддався тиску та відверто заявив: Я їх послав. Президент також згадав про спробу переговорів у Білорусі та Стамбулі, які відбулися у перші місяці війни. За його словами, замість конструктивного діалогу російська сторона щоразу висувала ультиматуми. Зеленський підкреслив, що не може сказати, що це були переговори. Це були лише спроби тиску з боку диктатора Путіна. Окремо президент згадав про обіцянки Заходу щодо вступу України до НАТО. Президент назвав ці запевнення хибними словами: нагадаємо, що Київ нині наполягає на вступі до НАТО як одні із ключових умов для досягнення миру із Росією. Однак США та Німеччина, за словами Зеленського, не підтримують цей крок. Крім того, з'явилися чутки про масштабні кадрові перестановки у Пентагоні. За словами військового оглядача Романа Бочкали, всі, хто відповідав за допомогу Україні, були звільнені або відсторонені. За словами експерта, формат відносин із Україною буде змінено. Водночас голова антикорупційної організації Спротив Марія Барабаш повідомила, що Дональд Трамп нібито готує близько ста кримінальних справ проти українських посадовців. Однак ця інформація нічим не підтверджена. Свої думки стосовно почутого пишіть у коментарях. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, сьогодні зробив заяву про те, що в Україні буде модернізовано механізм приймання обліку та обслуговування фортифікацій на прифронтових територіях. Про що говорить шмигаль? Пряма мова тепер, згідно з постановою, яку ухвалюємо сьогодні. В місячний строк ці фортифікації мають бути переведені до сфери управління Міноборони та закріплені за балансоутримувачами. Спільно докладаємо всіх зусиль, щоб стримати ворога та наблизити нашу перемогу. Кинце цитата. Что это означает? Это а правительство за фортификации полностью на уряде? У нас очень много системных ошибок. Государство полностью не готово к ведению боевых действий. Было при вторжении уже в 2022 году россиян. Хотя до этого 8 лет вроде как воевали, называется. По системной ошибке одна из них это как раз... Создание фортификации гражданскими или военно-гражданскими администрациями с финансированием, прямым финансированием и из бюджета под руководством политиков. То есть не отдали они этот механизм, войска, именно войска должны принимать решение. И линию фронта обеспечивать не бригады, допустим, удерживать какие-то направления, а, ТУ, АСУ, а должны дивизии, армии, то есть корпуса, неважно, это же уже глубина. Это не только ширина, это еще и глубина. Допустим, одна дивизия может удерживать линию фронта по ширине до 50 километров и в глубине до 50 километров. 50 на 50, вот этот дивизионный уровень или корпусной, армейский, в зависимости от количества бригад, количества личного состава, но это уже серьезная сила, в составе которой должны быть свои инженерные войска, то есть инженерные батальоны, полки в зависимости от количества личного состава. И они должны выполнять эту задачу. Не военно-гражданские администрации, не гражданские лица, не тем более политики или какое-то политическое влияние. А именно военные должны это делать. Так у нас нет этой системы. Все остальное ⁇ это ну, попытка как-то переложить ответственность на кого-то оставив все-таки финансирование у себя в руках. Вот и все. То есть они будут пытаться теперь ответственность повесить на военных, которые что-то принимают или не принимают. А бои – это динамика. То есть комдив, командир комкорпуса, командир командарм, должен принимать решение, где, как и когда отстраивать фортификацию, снимать или переводить. И он должен сам принимать решение на финансирование, естественно, на выполнение и на постановку и выполнение боевой задачи. Потом, пока мы эту системную ошибку не решим, пока у нас не будет развернута корпусная, дивизионная, армейская система управления, в зависимости от количества личного состава, здесь уже Генштаб должен принимать решение, но, реш... но общее решение принимать все равно политики, потому что это дополнительное финансирование. Дивизию что же с нуляшней просто так не создашь, есть определенный момент. В дивизию должны входить, есть дивизионный уровень. Ну, 5-7 бригад, иногда до 10, в зависимости от э, количества бригад, количества личного состава в бригадах, но это глубина 30-50 километров. Армейская начинается где-то с 40-50 и дальше, а реально хотя бы дивизионная. То есть вот тогда не будет вопроса вообще по фортификации. Тогда на глубину 40-50 километров будут принимать решение комдивы. Обговорим еще несколько тем, таких військово-политических, связанных с заявами, которые Дональд Трамп зробив під час своєї інаугурації. Зокрема, він сказав про те, що Сполучені Штати закінчать війни, які не починали і в яких участі не брало. Ми знаємо, що порад інавгурацію почав діяти режим припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. Але, наприклад, свіжі новини з близького сходу, прем'єр. Міністр Ізраїлю Нетаньяху оголосив про початок операції Залізна стіна на західному березі річки Йордан. Скажіть, будь ласка, якщо розглядати якраз не політичну, а військову частину, що стосується заяви Трампа про закінчення війни, це взагалі реально? Ну, Трамп очень много чего наговорил перед выборами. Мы вроде как э, все это э, понимали и, по крайней мере, не обращали внимания, понимаешь, это политическая риторика. Но одно дело до выборов или там до инаугурации, а другое дело уже после инаугурации за каждое слово ж придется уже точно отвечать. Это же уже не политическое заявление в чистом виде как э, кандидата в президенты. Это уже заявление как президента. Соединенных Штатов, с него будет спрос. А технической возможности нет. Но как Трамп остановит конфликт, допустим, военный между Индией и Пакистаном? Или Индией и Китаем? Какими механизмами? Он в них не участвует, он в них их не начинал, эти конфликты. Как он их остановит? Или, допустим, в боевые действия, или там войну практически развязанную тем же Китаем с уйгурами. Как он остановит? Ну, то есть, иногда бывают американцы берут на грудь больше, чем могут выпить. И их заявления ну, не подтверждены некоторыми даже, да, даже теоретическими возможностями действий. А потому посмотрим, как, что будет делать Трамп. Потому что пока заявление, вот, нет смысла обращать внимание на заявление Трампа. Надо смотреть на действия. Вот на инаугурационной его, его, его инаугурационной речи, там было очень много довольно-таки положительных моментов, чуть ли не все, может быть, кроме Марса. Ну, вы, выполнимые из, из выполнимых практически все, кроме там полета на Марс, вряд ли, вряд ли будет колония на Марсе. А вот те, те заявленные, по крайней мере, действия, которые уже начал Трамп делать, то есть и возможность увеличение добычи нефти и снятие запретов, допустим, на экспорт того же жиженого газа американского, что очень важно сейчас для той же Европы. То есть вот эти моменты, они идут действительно положительно. А все-таки по поводу войн, ну, мы видели, что такое американская армия, когда она бегит из Афганистана. То есть там места на шасси самолетов не хватало. Потому пока для того, чтобы заявлять вот таких вещах, сначала надо возродить Америку. И американское могущество экономическое это первое. Это значит поддавить немножко Китай, а лучше множко поддавить. Это время не месяц, это года приходится, придется с этим решать. Потом, естественно, поднять определенный уровень армейскую военную мощь, пока на, на данный момент, я бы сказал, еще говорю, по, по Афганистану, посмотрев, ну там с мощью э, рядом не стояла. им надо возвращаться. А вот потом уже, может, что-то можно будет говорить о всяких войнах, в которых участвовал и не участвовал, э, участвовали и не участвовали Соединенные Штаты. А, то есть пока еще просто рано действий как таковых не видно. А заява Трампа стосовно Гренландии, что потрібна Гренландия с Полученным Штатом для борьбы с Россией и Китаем. Как ее трактувати? Ну, понятно, движение даже не Трампа, а вообще правителей Соединенных Штатов. В ближайшее время Арктика после схода льдов и Гренландия, в том числе и вообще арктическое, арктическое направление, оно будет в приоритете. Но а Гренландия это территория датского королевства, это Дания в конце концов, там люди живут и просто так захватить такую территорию, ну вряд ли Трамп на это пойдет, тем более ну, не совсем сейчас американцам нравятся какие-то захваты, тем более если взять под контроль Гренландию, вставляете там же служить кому-то придется в холодах, в снегах в льдах и так далее и тому подобное. Это финансирование, опять же, с карманов налогоплательщиков, с тех же американцев. То есть пока американцы не только не то, что прохладно к этому относятся, а резко негативно большая часть американцев относятся к такого рода действиям Трампа. Я думаю, он только поговорит, поговорит, потом перестанет, поймет бесперспективность такого рода действий как таковых и займется, в конце концов, югом. Потому что проблема-то у Трампа не насилие. Канада, вопрос решат там определенные налоговые с Гренландией порешают, дадут им там возможность американцам как-то поприсутствовать в том направлении, тем более и с Китаем, и с Россией там, в принципе, сильно на данный момент. При Трампе точно никто воевать не будет. За 4 года там ничего великого не случится. У Трампа сейчас будет намного весомее задача, вопрос решать с мигрантами. Действительно, там перезрел вопрос миллион, десятки миллионов мигрантов их надо с ними что-то решать. Вопрос решать с югом, с Мексикой в основном. То есть проблема не с севером, не с Гренландией, не с Канадой, а проблема с Мексикой, с нелегальной миграцией именно южной, с определенным потоком наркотиков, наркокартелями. Опять же, запуск механизма увеличения добычи нефти. То есть это целый процесс, который свяжет, то есть займет, Все 24 часа в сутки утрав, а там йому будуть не догріла. Роман Григорович, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знаходите часто можливість долучатися до наших відео. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб платформі. «Бережіть себе. І до наступної зустрічі вже у п'ятницю, коли будемо підбувати підсумки тижня. До сідання.